От кого произошли поляки? Польский народ – один из самых многочисленных и моноэтничных в Восточной Европе. Его происхождение одновременно просто и имеет множество необычных фактов. Они и безусловные славяне, но в то же время смешаны с народами совсем иного корня. От кого же произошли поляки? Поляки, как и прочие славяне, появились на исторической арене чрезвычайно поздно. Уже давно пал Рим, конники Аттилы отступили за Дунай, а германские племена массово овладели римскими провинциями. Славян же все еще нигде не видно. На территории Польши проживали представители лужицкой и поморской культур, которых связывают с венедами. Еще 10 лет назад венеды прочно ассоциировались со славянами, однако сейчас очевидно, что это была скорее кельтская культура, претерпевшая сильнейшее германское влияние от вандалов и готов, которые жили рядом. Конец эпохи венедов положили готы, которые высадились на Балтике и огнем и мечом прошли всю будущую Киевскую Русь, истребляя непокорных. Место венедов в Польше заняли вандалы, германцы, виртуозные конники, которые оставались там до времен прихода гуннов. Безусловно, в крови нынешних поляков немало следов от кельтов-венедов и вандалов-германцев, но основная масса славянского населения проживала где-то восточнее и южнее. Лишь в VII веке в Польше появляются славяне и за короткий срок занимают огромные территории, так называемой ползучей миграцией, небольшими группами земледельцев. Они расселяются вдоль рек. Наиболее важные польские племена поляне, мазовшане, висляне, селезцы и поморяне. Эти 5 племен были даже более тесно связаны друг с другом, общей культурой и языком, чем германские племена. Возможно, ключевую роль в расселении славян в Восточной Европе сыграли авары, которые не только отогнали живших тут германцев, но и принудительно расселяли славян вокруг своей ставки, как буфер на случай нападения. В подтверждении этой версии говорят и факты появления в тот же период славян на Балканах и атака ими на Византию. Аварский каганат был сначала раскачан мятежными государствами Сама и Карантания, состоявшими из славян, а затем был разбит франками, баварами и славянами с образованием Великой Моравии, первого крупного славянского царства в мире, разгромленного мадьярами. Легенды же гласят о 3 братьях – Чехе, Лехе и Руся, которые разошлись в разные стороны, в поисках владений, и Лех ушел на самый север, пока не увидел огромного белого орла. Сочтя это за знак свыше, Лех сделал этого орла своим символом. В древних книгах пишут, что Норик является матерью и прародительницей всех славянских народов. От этих панонцев родились 3 брата, сыновья пана, владыки панонцев, из которых первенец имел имя Лех, второй Рус, третий Чех. Эти 3, умножась в роде, владели 3 королевствами – лехитов, русских и чехов, называемых также богемцами. К IX веку разнообразные польские племена объединяются под угрозой нашествия с запада и оформляют польское королевство. К слову, поляков издревле называли лехами или ляхами, а вот слово «поляк» бытовало одновременно с лехами и происходит от корня поля, жители полей, племя полян, которые жили на Киевщине, того же корня. По каким-то причинам в русском языке слово «ляхи» заменилось на «поляки» и так дошло до наших дней. А вот, например, жителей Новгорода прочие русские считали родственниками поляков. «Се бысть ляжского роду», говорили о них, а наука подтвердила этот довод. Черепа новгородцев наиболее схожи с черепами западных, а не восточных славян. Что говорит наука? Редкие случаи, когда лингвистика и антропология не взаимно усложняют вопрос, а единодушны. Поляки – эталонные славяне. Их язык занимает центральное положение среди славянских языков. Он очень архаичен, несмотря на некоторые звуковые особенности, которые не присущи русскому или чешскому языку. Если русский язык скорее периферия славянских языков,
с огромным числом тюркизмов, а чешский тяготеет к немецкому, то польский. Если не прямо выводится из старославянского, как болгарский, то сохраняет за собой право быть одним из базовых для славянской группы. Антропологически поляки чрезвычайно близки к ранним славянам. Ранние славяне отличались небольшими размерами черепа, длинноголовостью, узким лицом и крупным носом. Умеренно высоким ростом при лептоморфном, удлиненном телосложении и светлой пигментацией волос и глаз, несколько меньшей массивностью, чем германцы. Поляки до сих пор сохраняют эти черты в своем этносе как доминирующие. Упрощенно, поляк – это высокий, сухощавый блондин, что крайне похоже и на ранних славян Европы, в отличие от шкафообразных и рослых германцев, или массивных, но менее высоких восточных славян. Генетика же отбивается из общего хора и говорит о заметном влиянии на поляков прочих народов. Поляки стоят несколько особняком, у них и высочайший процент традиционно славянских гаплотипов, но не меньше и кельтских, а также и нередки ближневосточные многочисленные когда-то иудейской диаспоры. Несмотря на доминирование гаплотипа R1A, характерное для индоевропейцев сотемной группы, балты, славяне, иранцы, в Польше довольно много носителей гаплотипа R1B. Это потомки кельтского населения периода Венедов. Скандинавкой И2, которую можно предполагать, памятуя о вандалах и готах, почти не обнаружено. Встречаются также носители балканских типов, вероятно, потомки фракийцев, бежавших от Рима. Значителен вклад евреев, которые когда-то в польском царстве были на ведущих ролях и очень мощно наследили в польской генетике. Конечно же, велика роль и балтов, которые от литовцев активно расселялись в Польше во времена Великого княжества Литовского. Кроме того, нужно сказать и о небольшом татарском вкладе в польский народ, когда в периоды длительных междоусобиц в Орде. Мелкие татарские князьки с удовольствием приходили на службу в Польшу, где было спокойнее и сытнее жить, а татарские сабли были всегда в цене. Таким образом, поляки произошли от славян, вернее, и являются наиболее чистым славянским народом, который в самой малой степени подвергся иноземному вмешательству. Что интересно, столетиями польская знать культивировала миф, что она произошла не от славян, а от сарматов. Славянами считались низшие слои, якобы исторически содержащиеся в рабстве, а шляхтичи – это сыновья гордых степняков. Шляхта копировала манеру одеваться и моду восточных народов, какой она казалась в XVI-XIX веках: вислые усы, шаровары, бритье головы. Но наука не видит сколь-нибудь серьезного иранского вклада в генофонд поляков, если скифские и сарматские находки еще можно обнаружить в Польше. То гаплотипы сармат либо отсутствуют, либо растворены в почти 60% типа R1A среди поляков. Из небольших этнических вливаний следует отметить высокую долю немцев на западе Польши, явное смешение с литовцами на востоке, а также очень существенную долю евреев, которая сложно обнаруживается, но безусловно присутствует у современных поляков. Пишите, что думаете по этому поводу, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.